Друзья, всем привет. Всем огромнейший приветище. Все хочу натихаря подкрасться и снять лягуху. Вон на дне что-то плавает. Даже не знаешь. А, и сверху что-то. Похоже на рыбу, но рыбе тут взяться нет куда. Хочу лягух снять натихаря. Они такие проворнее, чем я. Ну да ладно, снимем когда-нибудь. Надо катарантусы наши полить сегодня. Хоть они и не сильно страдают от отсутствия влаги, но любое растение требует полива. Так, а где-то мои коты, интересно? Ага, вижу он Машу в клубнике. Вижу рыжего, но не буду показывать, что он делает. Пусть зароет ямку, потом рыжего покажу. С утра так прохладненько. Прям аж хорошо. А тут как на поле для гольфа. Рудик. Справился парниша. Это яблоки у нас, по-моему. Да, это поздние яблоки. Где-то была груша. Одна груша на одном дереве, одна груша. Вот она. Она тоже еще. Хотя уже, по-моему, такая. Можно. Вон парень справился. Слышу, по-моему, там где-то на берегу Иволга. Поет красиво. О, воде красиво. Ветреные такие перистые облака. Вон луна, не знаю, будет видно или нет. Еще проглядывается. Ага. Рудик уже достает Машу. Маня. Рудик. Гопник, иди сюда. Че, Машку достаешь? Все, давай, чухай. Иди. Иди. Не. Там есть незавершенные дела в виде Маши. Надо достать посильнее. Во, здесь полили перчики вчера. Ну, другое дело совсем. Ну, хорошо, что участие не требуется. Включил и забыл. Гончие коты. Да, друзья, по поводу айвы. Ну, варенье не закрывали. Теща, по-моему, закрывала из айвы. А я ее дольками режу, такими тоненькими. Ну, когда она поспеет. И добавляю чай. Он такой тогда вкусный, ароматный. Я когда служил в армии, я этой айвы в глаза не видел. И смотрю, а служил там такие, в Грузии, в общем. И на выступе одной горы, на скале, выросла вот эта айва. Как она туда попала, непонятно. Ярша, она большая такая, желтая, красивая, яркая. Я же думал, яблоко. Ой, господи. Люся чуть с ног не сбила. Я туда свои зубы как стремыл, я их еле назад вытащил. Она ж такая, как древотня. Такая твердая-твердая. Да, были такие моменты. Да, где-то Иволга поет. Красиво. Надо же такой звук создать природой. Утром хорошо, свежо. Ух, класс. Ну, сейчас туда-сюда опять будет жарюка. Сейчас пока двери открыты. Ну, будем закрывать. Забыл за паутину. Стрял туда. Ёлки-палки, весь в паутине. Это надо ее убрать, она уже не жилая. Фух, какой свежий воздух утренний. Да.
Берегите природу, мать вашу, как говорят. О, красотень. Солнце уже довольно высоко. Вон оно. Чего, собакин? Ты что, не умывайся? Кожаный нос. С той стороны под камышом столько уток. Город еще спит. Суббота. Вроде как тихо, слава богу. Ну, по крайней мере, я не слышал ничего. Краматорску меньше с этим делом везет. Вообще не видно рыбы. Или здесь такое большое содержание газа этого сероводорода, что она тут не обитает. Вот такое белесое дно. О, видите, бульба идет с дна. Это не имеет такой характерный, не очень приятный, и вернее, очень неприятный запах. Фух, все равно хорошо. Опа-на. Здорово, Манюня. Прискакала. Что такая недовольная? Люся. У Люси любовь с Собакиным. Вот они ходят вместе. Люся трется об него. А он так морду убирает. Вот немножко не нравится. До сподобы. До подобы, я кажу. Люся. Я еще не говорил становиться. Кисюня. Ух ты. Ты же урчать умеешь. Рыжий крадется гопник. Кукушка полетела. У нее такие заостренные кончики крыльев. И ровный плоский хвост. И полосатая. Поэтому ее можно отличить от горлицы. Издалека. Это я уже тут сам насмотрелся. Тут уже скоро и орнитологом станешь. Такое разнообразие птиц и всего остального. Ну что-то в этом году черепах мало. В том году их было, если в позапрошлом. А в этом году как-то не попадались. В то одно время, аж помните, кто смотрит меня долго, я черепаху аж спас, вышел, когда еще лед был. Она на льду, откуда она взялась. И она мне жила где-то недели две. Потом лед расставил и отпустил. Освояйся. Догоняй. Ты где там опаздываешь? Проходите по салону. Так, пойдем, друзья. Чайку пьем. Сегодня клубнику обязательно надо залить. Тут есть кое-какая клубника, которая цветет. Родит два раза. О, слива еще одна, елки-палки. Сейчас мы ее стряхнем. Вон еще одна. Вообще слив нету в этом году. Отдыхай, дерево. Извините. Ладненько, друзья, всем хороших выходных, всем тихих, мирных, спокойных выходных. Всем огромнейшее спасибо. Остаемся на связи, друзья. Всем-всем пока.